Всем доброго утра. Ух, я вчера жареной картошки объелся. Это было нечто. Почему рот чистый? Да потому что я с утра умылся и зубки почистил. Поэтому следов от картошки не осталось. Но мы все были чумазые. Все. Вот смотрите, сколько тут дров. Целую поляну прям нашли. И знаете, что мы придумали? Короче, мы пошли к местным. Взяли 2 ведра картошки. Такая крупная прям, выбирали специально. А на этой поляне уже с утра набрали, натаскали дров. А теперь смотрите, что мы сделали. Вот такую фигваму мы сделали из дров. Вот этот костер прогорит, и мы потом туда 2 ведра картошки. В общем, мы сегодня всех вечером вас ждем, ребята. Приезжайте, приходите, прилетайте. Будем кушать жареную картошку и греться у костра.